Господин Джамилев, знаете, вернусь до вас с классическим вопросом, что делать? Что делать нам всем сейчас для того, чтобы на самом деле выправить и чтобы историческая справедливость была відновлена в территории и в автономной республике Крым? Сколько хвилин даешь? Да, я повторю то, что говорил в Совете Безопасности и в штаб-квартире НАТО. Мы Освобождение Крыма, видим, не вооруженным путем. Тем более, что вот та информация о завезении на территории Крыма ядерного оружия, я не говорю о сто процентов, что это уверенно, но то, что там ядерное хранилище в Казылташе под Ялтой реставрируется и что завезены ракеты, способные нести ядерные боеголовки типа «Искандер-Тополь» и что там появились контейнеры с надписью «Русский ядерная опасность», это многие должны осторожить. И в случае разворачивания там военных действий может произойти такая катастрофа, которая будет катастрофой не только для Крыма, Украины, но и даже самой России, и даже в значительной части Европы. В случае начала военных действий, в первую очередь, будут уничтожать русских татар. Даже если они не будут выражать каких то симпатии Украине. Потому что заведомо они уже зачислены в э, число гробов. Проблем. Какие могут быть действия? Мы понимаем так. Государство Украины, конечно, должно делать все для того, чтобы создать необходимые структуры, для того, чтобы поддержать э, находящихся э, в оккупации наших сограждан создавать условия для тех, которые вынуждены покидать свою родину, временно оставаться здесь, но эти люди будут возвращаться. То есть оказать эту поддержку с тем, чтобы эти люди, которые выехали из Крыма, могли помогать своим соотечественникам на Крымском полуострове. Разумеется, мы будем разворачивать всестороннюю информационную деятельность на всей территории Крыма. Мы сейчас будем создавать корреспондентские пункты, будем получать информацию со всех уголков Крыма с тем, чтобы информировать мировую общественность о том, что происходит в оккупированной территории. Это дуже опасная работа, потому что сейчас это собирать информацию о тех беззакониях, которые творятся в оккупированной территории, она приравнивается к преступлению, и люди это как камикадзе. могут... Но тем не менее у нас там достаточно таких людей. Но главное, на что мы рассчитываем, это на э, содействие мирового сообщества. Я еще раз повторю, что мы являемся подписантами Будапештского меморандума, согласно которому великие державные э, ядерные страны, как Британия Соединенные Штаты, являются гарантами нашей безопасности и территориальной целостности. Когда нам говорят, что нам не дадут оружие, потому что они хотят расширения военного конфликта здесь, мы этого не понимаем американские или британские солдаты должны воевать на нас. Но когда нам подказывают даже в оружии, это очень непонятно. Значит, нас можно убивать российским современным оружием, а нам, оказывается, нельзя сопротивляться, потому что это будет означать расширение э, военного конфликта. Но, слава Богу, сейчас вот этот климат и в Соединенных Штатах и в Британии меняется. И я думаю, мы все-таки э, будем получать оружие, потому что для того, чтобы остановить агрессию и содействовать деоккупации Крыма, это необходимо укрепление обороноспособности нашей страны. И в этом направлении, конечно, надо будет прилагать усилия. Разумеется, нужны реформы в стране, ибо если этих реформ не будет, та помощь, которая оказывается сейчас западными странами, она будет уходить в пропасть. Это очень важно. И Самое главное, конечно, мы возлагаем очень большие надежды на усиление санкций. Санкции должны быть такими эффективными, чтобы заставили бы страну агрессора просить Украину, чтобы взять Крым обратно. Я думаю, это, оно, к этому мы и придет. Потому что вот сейчас посвятите сами, содержание Крыма даже в том болотном состоянии, в котором он сейчас находится, по мнению экспертов, будет обходиться Российской Федерации в год 6-7 миллиардов долларов. Ибо она себя не будет А таких зон типа там Южной Осетии, Абхазии, Приднестров, хватает у России. И если будут эти санкции достаточно эффективны, я уверен. Да, конечно, сейчас у... России большой резервный запас был, ну, по крайней мере, около 450 миллиардов долларов. Сейчас он сократился где-то, так-таки был ну, совсем точно, да, где-то до 300. Но это огромная страна. Она быстро будет пожирать свои резервы. И я думаю, даже при том уровне санкций, которые сейчас накладываются на эту страну, в течение года-полтора она будет уже не в состоянии вести так себя агрессивно. Она вынуждена будет перевантажить, перевантажить свою внешнюю политику на более приличную, на более цивилизованную. Но очень важно здесь, чтобы было сохранено единство как Европейского Союза, так и всех западных стран в вопросе наложения санкций. Но если какие-то страны будут думать о том, что вот мы воспользуемся этой ситуацией, подороже продадим свои продукты России, подешевле купим у них там газ или что-то, то это будет, конечно, представлять это затянется оккупация, и в конечном счете это будет стимулировано агрессора на дальнейшие агрессивные действия. Мы рассчитываем, президент, на ваших выступлениях, куда мы только мы, мы не появляемся, именно говорим вот, о важности э, усиления санкций. К сожалению, не все главы государства, как вчера или позавчера, Анжела Меркель, глядя на лицо Путина, сказала, Ви завершили приступну окупацію України. Це здоров'я нам все государство платить от такого мужика, який платив у цій жінці. Я не відбираю вас таке. <суспільств> <суспільств> я... Я пробивай... Пане Мисопа, я вас не обмежував, правда? <суспільств> <суспільств> Дякую. Дякую. І я хочу подякувати від нас.